Дождь один раз прошел, тут все было мокро. Природа решила пойти на второй раунд. Я уже 3 раза видела молнию. Найда в будочке сидит. Вон Моська выглядывает. Мосечка наша. Небось, идем ко мне. Надо потискаться, спокойней стань. Да? Спокойнее же всегда, когда потискаемся. Всегда же спокойней. Чего ты боишься? Вот что ты боишься. Хвост поджала. Ладно, зайди в будку, зайди. Я прикрою, чтобы тебе страшно не было. Это мы на зиму так делаем. Чтоб страшно не было моей собачки. Ладно, зайди в будку. Иди в будку. Найди, иди в будку. Ладно. Делай, что хочешь. Я пошла. Ой, надеюсь, меня не стукнет. Страшно ведь. Со включенной камерой, когда молнии ходить. Тут пчела. Ну, ладно, на это ушла. Мы уже за ним работали. Он на нас огрызался. Ой, капец, вон там ливни идут. Ну как ливни? Понимаете, у нас дождь шел минут 15, а потом проходит 5 минут, и вся плитка сухая. Как? А, вот так. Родители пытаются настроить камеру. Ой, камеру, телефон. У нас домашний телефон чуть не работает. А я просто я. И Оливье. Вчера у моей мамы был день рождения. И у моей подруги был день рождения. Если что, сегодня 30 мая. Я не знаю, какого числа я это выложу. У нас осталось оливье, короче, со вчерашнего дня. Ну, только собираюсь на природу, но ё-моё. Вроде еще в планах. Сейчас поедим. И, может быть, если погода станет лучше, тогда мы, может, и поедем. Но ничего не могу обещать. Ой, мне так было обидно, когда Озона делали обрабатывали ранку, когда Озона обрабатывали ранку, у меня камера села, короче, и было очень обидно. Я думала, типа, ну блин, а если мы на природу поедем, а у меня камера севшая. Не севшая. Я на зарядку бабушкину поставила, и она зарядилась. Я снимаю опять. Я прометей. И для людей не живешь. А меня... Ты что, здесь решила? На сладенький. Сейчас, кстати, уже перцы я уберу, давай брать. Ну, конечно. Сейчас я уберу. Сильно требует. Озончик скучает, маленький мой грудь.
ходили к дружбе, я ей воду носила. Надеюсь... Ой, скорее бы Арина приехала. Тут скучно без нее. Мы обычно катаемся на великах, собак выгуливаем. На улицах балуемся. Маникюр делаем. Кстати, так обидно. У меня были длинные ногти. Вчера я такая, там было где-то, полсантиметра или больше у меня длина была. Я такая, типа, надо чуть-чуть обрезать. Потому что это уже слишком длинно, мне неудобно с ним. Я обрезала, в итоге осталось 2 миллиметра. Их было никак уже аккуратно не побелить, и такая психанула и просто все обрезала. Было обидно. Ну, теперь у меня нет когтей рыжик. Обидно. Что можно поделать, когда скучно? На улицу я сейчас выходить не буду, я боюсь, что меня молния шандарахнет. Что типа со включенной камерой, под гробом ходить. Ну не самая лучшая идея. Самая лучшая моя поездка на такси была, когда на улице уже 9 или 10 вечера, на улице темно, ты едешь в такси, лето, ночь уже, включена приятная спокойная музыка, и легкий ветерок дует тебе в лицо, и ты засыпаешь в кайфе. Потом через 10 минут тебе надо просыпаться, потому что ты приехал. Это была моя самая лучшая поездка. Кстати, пишите в комментариях, какие рубрики вы новые хотите. Типа у меня есть влоги, обзоры, еще разное всякое. Пишите, что бы вы хотели. Новое. Может, какие-нибудь, не знаю, скетчи. Типа как битва художников. Мы так не смогли ее доделать. У нас была готовая версия, но мы ее случайно удалили. Обидно. Ой. Дождя нет. Вчера у меня весь день был загружен. Вчера проснулась в 8 утра и в 10 пошла к своей подруге. Там мы сходили в кино, в ресторан, погуляли по городу. В ресторан, в кафе. И потом пошла часа в 2, я пошла к маме на день рождения тоже. И забыла сфоткать подарки и выложить в Инстаграм. Кстати, в Инстаграме я завела свою страничку Элис Чигл. Там я выкладываю свои украшения, я их все продаю. Я делаю из бисера, плету. И что, к чему это было? Просто самореклама, чуть-чуть самореклама. Что ж поснимать-то?